Одна из распространенных ошибок, которую вы, скорее всего, точно совершаете. И тем самым гробите свою стиральную машину. Признавайтесь, кто из вас хоть раз залазил вот сюда. Или когда делал это последний раз. И вот почему нужно это делать. Посмотрите, сколько скопилось грязи. А какой ужасный запах исходит. И это просто кошмар. Очищаем вот эту вот штучку от всякой гадости и промываем ее под водой. В принципе, грязь легко сходит от напора воды, и она остается чистой. Но самое интересное вот тут. Просто так это не убиралось губкой, поэтому я люблю свою любимую чудо-пасту от Brand Free. Набираю вот так зубочисткой и начинаю там все чистить. Вся эта грязь отходит легко и быстро, и оттуда больше не исходит неприятного запаха. Назад вставляю вот этот вентиль и закрываю. Теперь там все чисто и не пахнет.